хочу поделиться с вами результатом моей внучки, которым на тот момент было 3 года. Именно вот этот продукт помог вернуть здоровье моей внучки. В феврале, 4 февраля мы сделали снимок, и был диагноз правосторонняя пневмония. До этого ребенок болел 3 дня, уже кашель был и температура. Нам поставили ОРЗ. Ну, естественно, мы начали лечение, но когда мы сделали снимки, и когда был уже точный диагноз, мы заказали вот этот продукт, и через день продукт пришел. Мы начали употреблять, и еще помимо этого она пила водичку. И какое было удивление, когда через 8 дней мы сделали снимки, и не было никакой пневмонии. У ребенка буквально через 3 дня уже не было практически кашля. Кашель быстро проходил, температуры не было. Она чувствовала себя великолепно. И мы просто были удивлены тому, что как быстро сработал продукт, как быстро ребенок встал на ноги, как он начал радоваться, да, что она здорова. И буквально 12 февраля, то есть прошло 8 дней, и 12 февраля нам выписали справку, что ребенок готов идти в детский сад. То есть через 10 дней после того, как ребенок заболел, она пошла в детский сад. Это было просто великолепно, и мы были очень удивлены, как быстро сработал продукт, и ребенок выздоровел. Всем рекомендую, присмотритесь к продуктам. Это счастье, когда дети здоровы. Тем более сейчас начинается зима. Перемена погоды. Обратите на это внимание. Всем здоровья!